Сюда, ребята, все повывали. Группа бригады! Ой, смотри. Ой, вот не так. Неправильно, так. Отойди отсюда. Это аппаратура. Паш! На открытие сделай. Мальчики, первый разряд. Это меня! Что, снимаете, да? Снимаем тебя, вот видишь? А меня снимите! По телевизору показывают тебя. Программе время. Отошли быстро. Что это такое? А то сейчас вот палкой вас. Главное, прям попрыгать не дает, дядь. Нет, вот подальше. Прыгать не подальше. Прыгать надо. Нет, через костер нельзя прыгать. А то в Воронеже четверо сгорели. Да. Да. Пожар был и сгорели 4 человека. Они не хотели снимать, они себе на память. Не на себе на память, они тебя будут показывать. Следующее тебе вам покажут. За ушками, кто не слушает. Да. Ладно. Искры отскочат. Пожарник сейчас затушит. Что за уж вот они стоят. Палкой. А ведь Ну а ты по какой части-то? пожарный. Ну Вот вот. по тушению, а ты говоришь пожарник. Это две разницы. Пожарник поджигает. Пожарный тушит. Ну я без понятия. Ну вот, чтоб знал. Я тоже. С огнем. А скрипка только лежит. Что вы там снимаете? А он кого снимать? А вы что снимаете? Историческая лента. Народ, смотри, народ. Вам не жалко пленку? Виктор Батькович, вас положить на место декорации. Ну для этого коллектива ничего не жалко, да. Зачем пришел охотиться? Документы сжигаем. В конце в воду. Все ясно. Выкину в огонь. Все. Вы положите все на гору и все несите сюда кучей. Она и всем. Да я. Тоже документы сжигаешь? В конце надо прятать.